Так, сегодня на повестке дня у нас замена цепи асфальтоукладчика Dynapac. В общем, пришла такая цепь. Отсчитываем звенья. В общем, на 141 Dynapac отчитали 52 звена. В общем, он пришел так разукомплектованный. Так, ножи отдельно. Ножи все собираем поэтапно. В общем, вот у нас промежуточная верхняя защита. Проварили, почистили, подготовили. Дальше еще будем снимать снятие. В общем, вот запасовываем через верх, предварительно зачищаем все эти места, ролики. В общем, сняли вот эту защиту, снимается правый бок, середина и левый бок. В общем, цепь запасовываем через верх, снизу будем вытягивать, дай бог, трактором. В общем, дальнейшее еще будем снимать по ходу. Так, все так как-то, да. Все, снимаем с бухты-барахты. В общем, так как ремонт начался, не стал снимать, как снимали. А сейчас как будем запасовывать, все это буду снимать и дальше укладывать. Ремонт начался спонтанно. Как цепляется нож? Все очень просто. Так, сняли, одели и шплинтуется. Сейчас я был жирно цепь. Да. А вот действующие лица, как всегда, Бекбулат, Бахабрат, Маке. Все, шплинтуем. Все пришло в сборе. Так, съемка из-под укладчика. Вот в задней части у нас перед шнеками вот звездочки. Вот запасовали цепь. Она должна пройти вот сквозь по этой защите. Надеть на звездочки, вот зацепили трос и будем тянуть трактором. Все, в общем, из передовой съемка. Мират, кішкене артыр. В общем, следующий шаг. Нужно будет через вот посередке, через успокоитель пропустить цепь снизу. Это так у нас левая часть. Пропустили и тянем также. Так, снимаем замки. Вот он замок. А вот тут среди нас присутствует легендарный Оралхан Есенханович. Ябаха. Все понятно. Так, вот замки. Так, еще раз. Вот они. Вот она цепь, вот замки застегнуты. Так, не заснял, как цепляли. То есть это уже мы прокрутили. Цепь должна быть в этом расстоянии, промежутке. И одеваем замки снизу укладчика.
Так. Приподнимаем укладчик, вернее наезжаем на препятствие. Перед поднимаем укладчика и для удобства. Еще раз замки цепляем внизу, где-то на этом расстоянии, вот здесь. Потому что вот наверху замки зацепить будет невозможно. Стенка будет мешать. Но с этой стороны зацепите, а с этой не зацепите. Так что вот так вот. Так, цепь подготовили. Так, сейчас еще раз объясню. Закидываем эту часть на укладчик. Так, проводим с той стороны, снизу цепляем веревкой, арканом, без разницы, чем-нибудь, и вытягиваем в эту сторону. Подводим до начала, да, укладчика, и здесь цепляем замки. Как бы на словах легко, а так сделать в принципе не так-то уж просто. Вон впереди стоит вот успокоители промежуточные, одеваем. Но предварительно все это зачищаем. Должно быть вот примерно вот так вот. Паяльником, горелкой, без разницы, чем-нибудь. В общем, конечный этот на сегодня. Установили второе звено или вторую цепь, вот левую, да. Вот получается, вот мы натягиваем. Бахча натягивает ролики. Натяжку дал. Так, как я в предыдущем видео показывал, что замки у нас вон внизу, если видно. Одеваем цепь вот здесь вот. Так, вот даем натяжку цепи. Тянем. Ребята, тянем еще. Мира, тарт. Бека, тарт. В общем, на сегодня мир спасен. В общем, остались у нас что? Остались у нас вот еще, получается, вот эти вот борты, которые закрывают, или защита, цепь посередке. Так, правая, левая. В общем, так. Вот 141 Дайнопарк. Вот такие вот. Ну, кому интересно, пишите. Будем в дальнейшем еще видео снимать, если какие-то нужны будут еще дополнительные информации, подскажем. Но если что, обращайтесь, можем подъехать, заменить. Такие услуги тоже можем оказывать. Все, до новых встреч, друзья. Така-така-та! Така-така-така-така-така-та! Така-така-така-така-така-та! Запустили. Проверка конечная. Цепь на сколько, Мират? Цепь на сколько примерно? Сезон 2 продержится? 2? Ну, смотря на чем будет ходить, да, еще, если на асфальте, то может и дольше. А если на ПГС, то 2 сезона. Ну и... Запустили. Проверка конечная. Цепь на сколько, Мират? Цепь на сколько примерно? Сезон 2 продержится? 2? Ну, смотря на чем будет ходить, да, еще, если на асфальте, то может и дольше. А если на ПГС, то 2 сезона. Ну и...
устанавливаем центральную защиту цепи, да? Вот так вот, таким образом. Ни в коем случае не ставим вот так и в паз, потому что будет все застревать и не будет проходить. И сейчас будем переворачивать защиту. В общем, вот так вот. Продолжаем снимать.